Всем привет! Февраль месяц, лютует на улице, а мы занесем двигатель, чтобы он прогрелся, и начнем собирать. Здесь раньше было, вот что с него осталось, здесь клеммы крепились, вот такие вот, пооставалось с него. Поэтому я убираю их и сделаю свои, более надежные. Это вот текстолитовая такая будет крепление, ее через вот так вот резинку положим, чтобы не было контакта. И сделаем вот такое вот крепление вот сюда, чтобы можно было клеммы хорошо закрепить вот так вот. Я с торца вот поделал отверстия резьбовые М4. Опять же для чего? Чтобы можно было кожухом закрыть. Нету ни кожуха, ничего. Значит, на выводах я вот образец вот такой вот припаял сюда и заизолировал, чтобы можно было закрепить его. Значит, здесь было 6 выводов. Вот 3 вывода я скрутил вместе, а от каждого сделал отводки, вот 3 отводки. За счет этих отводок мы можем переключать обороты влево, вправо, чтобы крутилось. Так, и сам движок, вот он уже вал насажен. Видите, что мне достается? Даже нету основания куска. Ну ничего, мы посверлили отверстие и сможем его в дальнейшем закрепить. Мощность его неизвестна, уже ржавая, ничего не видно, поэтому мы думаем, что это где-то примерно 1 киловатт, судя по размерам его. И сделаем обязательно пусковое устройство. Это вот конденсатор на 20 микрофарад. Так, я уже припаял клеммы. И сейчас мы подсоединим, проверим его, работает он или нет. Выключатель. Питание выключать. Так, сейчас я вставлю в розетку. Вот. Не, сначала давайте подсоединим. А то дед работает без перчаток изолированных. Так, я думаю, видно вам будет. Так, я собираю просто. Так, наверное, зеленый с вот этим, белый прищепками. Вот так вот прищепками. Так, слетело. Почему? Потому что, чтобы меньше крутить. Так, сейчас. И этот мы сделаем сюда. Где-то тут у нас еще одна прищепка. Если не получится, значит будем... Так, теперь можно и в розетку ставить. Так, ну... О! И сейчас проверим, куда он крутится. Так. Это влево. А нам, по идее, надо вправо. Значит, надо опять вытаскиваем с розетки. И поменяем, наверное, вот эти вот клеммы. Зеленая. Вот так вот. Так, еще раз проверим, чтобы не бахнуло. Так,
И по идее должно вращаться в эту сторону. Вот так вот. Все. Отключаем. Отключаем и начинаем заниматься вот этим делом. Я М4 подобрал уже винтики. Вот такие вот винтики М4. Я снизу, чтобы она была употая головка, сделаю снизу и выставлю сюда. Когда соберу, посмотрим в сборе. Хотел конденсаторы ставить вот такие. 200 микрофарад, 250 вольт не годится. Ну, 50, этот 50 микрофарад, 450 вольт. Вот это нам больше подходит. 450 это лучше, чем 250. Так, ну, пока 20-ка конденсаторы работает. Так, продолжение следует. Вот так она будет выглядеть уже в сборе. Я сюда винт не ставил, он не нужен, а поставил с этой стороны и спереди, чтобы было видно. Это с пластиковой бутылки, как видите, вот вырезанная донышко. Закрепил аккуратно и все. Можно было отдельно и конденсатор закрепить, но я думаю, этого достаточно будет. Значит, вот у нас подходит питание 220. Сразу одна идет на выключатель, а вторая идет на конденсатор. Сейчас мы его вот здесь вот надо будет поправить. Почему? Потому что близко. Я вытащу с розетки вот это дело. Видите, вот, контакта, чтобы не было с массой. Почему и говорят, что надо изолировать хорошо. Значит, сделаем коробок и сюда. Так, сейчас я включу в розетку и проверим. Должно быть сюда, в эту сторону, правое вращение. Так, выключатель наш. Отлично. Все работает. Выключаем. Так. Значит, все-таки надо будет здесь вот довести до ума. И собираем, ставим на сверлильный станок. Это уже будет отдельное видео. Спасибо, что были у меня в гостях. Пока. До новых встреч.